dreamt of leaving this place. Becoming more than a peasant. Kingdom Come Deliverance 2 — это почти идеальное продолжение и без того выдающейся игры, которая в 2018 году была одной из самых ярких, но на самом деле заслуги Kingdom Come гораздо больше. Это одна из самых интересных, убедительных и невероятных ролевых игр в истории. Не все сразу это поняли, но со временем до людей дошло. Не верится, что с момента релиза первой игры прошло аж 7 лет, время сейчас летит как невероятно быстро, но глядя на Kingdom Come, понимаешь, вот куда и зачем они ушли. Ordentes fortuna juvat! Kingdom Come — это уникальный проект, одна из самых живых, атмосферных, по-настоящему живых игр, которые буквально тебя переносят в средневековье и дают тебе там прожить отдельную жизнь, которая, кажется очень реальной. Там нужно есть, спать, мыться, стирать одежду, зарабатывать гроши, пробиваться по социальной лестнице с самых низов. И эта игра буквально на кончиках пальцев дает тебе прочувствовать всю жестокость и беспринципность этого времени. И все это с неподдельным интересом, душой, разнообразием и игровой режиссурой, свойственной Дэниелю Вавре. И сама по себе это очень красивая история, как Дэниэль Вавре, создатель первой «Мафии», во время работы над второй ушел, основал свою собственную компанию и задумал, с первого взгляда, безумную идею сделать ролевую игру про средневековье без магии и драконов. Сделать суровую ролевую игру про его родную Чехию, то есть Богемию, во времена разборок между королем Вацлавом IV и его братом Сигизмундом, кромя перед гуситскими войнами. Естественно, на эту идею никто ему денег не давал, инвесторы в проект не верили, ему пришлось сделать Kickstarter, чтобы убедить хоть кого-нибудь дать на нее денег. Более того, когда игра вышла, на нее обрушился еще шквал критики от различных активистов. Тогда повестка была другая, движение только расцветало, и начинали топтать игру за то, что там нельзя играть за женщину, что там нет черных и прочую ерунду. Подрастающий нижний интернет пытался ее заговнить. Они не сильно понимали, как от всего этого можно получать удовольствие. Здесь же не нужно делать 300 кликов в секунду и уворачиваться. И, конечно же, высмеивали все баги, которые, понятно, в инди-проекте такого масштаба и таких сложностей неизбежны. Но, вопреки всему этому, игру ждал оглушительный успех: 6 миллионов проданных копий, признание как на государственном, так и на мировом уровне, использование игры в качестве интерактивного пособия в университетах, награждение Вавре госнаградами, и, конечно же, почет и уважение от настоящих игроков, которые разбираются в видеоиграх и понимали, все это время, что перед ними такая игра одна на миллион, другой такой нету. Это что-то уникальное, что нужно восхвалять, ценить, всячески продвигать. И очень забавно наблюдать, как сейчас все переобулись, как Kingdom Come уже стал классикой просто неоспоримой. Все ждут вторую часть, миллион виш-листов, хрен знает сколько предзаказов. Игру явно ждет оглушительный успех. И, собственно, поэтому вы здесь. Kingdom Come Deliverance 2 — это именно то, что от нее ждут. Игра ни разу не изменяет себе, она прекрасно знает свою аудиторию и пытается максимально ее порадовать, выводя практически каждый элемент механики на новый уровень, углубляя, делая более разнообразным и живым. Видно, что в нее влили куда больше бабла, куда больше стараний и вот этого фирменного вархорсовского фанатизма, который прямо-таки на тебя просачивается сквозь экран. Ты играешь и понимаешь, что вот этим людям вообще ни разу не все равно, что они делают. Это настоящий олдскульный геймдев. Она в 2-3 раза больше, она в 10 раз вылизаннее, что особенно удивительно, зная Warhorse. У нее самый большой сценарий в истории видеоигр — 1 700 000 слов. Только работа над ее саундтреком шла 4 года. Ян Валт и Адам Спорка записали аж 200 треков. Она улучшена практически вообще по всем фронтам, от боевки открытого мира до постановки и кинематографичности, хотя, казалось бы, в первой части с этим все было неплохо. Но в этот раз Kingdom Come еще пытается быть максимально дружелюбным
дружелюбной и понятной, да, для более широкого игрока. Авторы потратили прям очень много усилий и целое многочасовое вступление на то, чтобы объяснить, да, основы геймплея игры, чтобы не нужно было, как в первой части, в них вот самому прям с трудом, с болью разбираться. Ну и заодно для того, чтобы познакомить всех не игравших с событиями первой части. My word. That is fucking impressive. И что ты немедленно чувствуешь, когда игру запускаешь, это то, что она абсолютно базированная, ну, собственно, как и первая игра, но в этот раз Вавра, он почувствовал смену настроений в культурном, да, контексте, в обществе, и вместо того, чтобы прятать эти моменты куда-то поглубже в игру, он их вот просто вынес на первую полосу. No, father. I haven't been fornicating. I've just been loving my neighbor. Чтобы буквально вот прокричать в рожу всем этим вот активистам, которые его донимали. Мы тут прям настоящая скрепная игра про средневековье. В этой игре просто все сходу матерятся, атакующих солдат заживо сжигают прямо пачками. Умирающий персонаж драматично прямо в камеру изрекает: блин, мы же должны просто были скататься в соседнюю деревню потрахаться. Феминисткам она говорит: знаете, что в средневековье с женщинами делали? А знаете, что мужики за кружкой возле костра обсуждали? В общем, игра буквально такую табличку вешает для всех этих людей: вам вход воспрещен, максимум, что будете, это здесь сгорать. Правда, по иронии судьбы, Вавре уже досталось из противоположного лагеря антипросветленного движения за то, что в игре есть мусульманин-гей. Ну, в силу своего высокого интеллекта они даже не задумались, что это сделано специально, чтобы показать, что с такими людьми делали в средневековье. Ну, действительно, зачем играть в игры, если их можно просто поносить в интернете? Ну, а Вавре остается только в очередной раз закатывать глаза теперь уже на другую сторону этой культурной войны. Короче, здесь все активисты будут гореть. Я вот прям жду не дождусь, когда все эти плюс-антиплюс люди прикоснутся к искреннему чешскому творчеству, которое не озирается ни на каких активистов. Что, конечно же, невероятно круто смотрится на фоне вот остальной политкорректной игровой индустрии. Wait a moment. Do you hear that? I heard more than two voices. I used to clamber around here as a young lad. Girls from Slatiko used to come make a fire here and jump over it, and so's their underwear wouldn't catch fire. Sometimes they'd take it off. With a bit of luck, there might be some girls there too. I could do without girls with voices like that. История Kingdom Come 2 прямо продолжает первую часть, тем более, что там глобально события не так уж и продвинулись вперед. И вот если вас волнует вопрос, а нужно ли играть в первую часть, то ответ короткий: нет, не нужно. И, в общем-то, даже мой совет — не играть сейчас в Kingdom Come 1. Почему? Потому что это очень большие игры, и просто если вы сейчас в первую часть начнете играть, то ко второй вы выдохнетесь, а на самом деле вторая полностью включает в себя опыт первой, только вот все механики еще глубже, еще лучше, еще отполированнее и гораздо интереснее в нее играть. Так что первую теперь можно смело пропускать, тем более, что весь сюжет выложен разработчиками в виде фильма 5-часового у них на канале, так что его можно посмотреть и смело врываться во вторую часть. Тем более, что, как я уже сказал, авторы потратили целое вступление на то, чтобы объяснить не только механики игры, но и то, что происходило. Pull yourself together, Henry. И восторгов не хватит объяснить, вот как круто, артово, кинематографично сделано это вступление. Ты сразу видишь, куда ушли заработанные деньги, 7 лет разработки и вот это вот все. Это, как, знаете, вторая часть неожиданно успешного кинофильма талантливого режиссера, который вот возвращается к прежней тематике, но делает все на совершенно новом уровне благодаря новым возможностям. Ну и на самом деле по продолжительности это вступление реально может сойти за кинофильм. Ну, правда, оно не перестает быть игрой, выдерживая вот этот тонкий баланс, и заодно еще в этот момент происходит и генерация персонажа, и выбор действий, да, который ты совершил в первой части. Ну и сейчас мы, конечно же, про все во всех подробностях поговорим, потому что это важно именно в контексте того, как Kingdom Come воздействует на игрока и о каких темах он говорит. Но если вы боитесь чего-то хватануть, то перематывайте к следующей главе. Итак, наш главный герой Генри, он же Индржих, он же Индра в российской локализации, с паном Яном Птачиком и свитой скачет в троске во владение Отто Бергова в эпицентре богемского рая. Это такой самый красивый регион Чехии.
fortuna, juvat! Ну и скачут они туда для того, чтобы склонить его со стороны Сигизмунда на сторону Вацлава IV. What's that you keep yelling, Sir Hans? Good gracious, Henry, you don't mean to tell me you don't know Latin? My apologies, Your Grace. Unfortunately, I was too busy shoveling shit and picking turnips to find time for studying Latin. We shall have to rectify that. I can't have an ignoramus for a personal bodyguard. Anyway, this Audens, whatever. What does that actually mean? Audentes fortuna juvat. Fortune favors the brave. I don't doubt it. All we have to do is deliver a letter to Lord Otto von Bergov and ride back again. Doesn't take much bravery. Christ, Henry, don't be such a stick in the mud. Aren't you glad to be finally out of that hellhole where we can finally enjoy some adventure? See a bit of the world, meet new women, and simply have some fun. Sure, but you promised Johannes that you'd be as good as gold, and I'm personally responsible for your safety. Besides, Trotsky's in the middle of nowhere, so I wouldn't expect much excitement there. God help me, my bodyguard's a monk who can't speak Latin. Sir, Trotsky. My word, that is fucking impressive. It makes Perkstein look like an outhouse. Bergov must be made of money. Ну а ты сходу охреневаешь вот от всех этих невероятных просторов Kingdom Come фирменных, которые во второй части стали еще более великолепными, ну просто потому что технические возможности сейчас гораздо больше позволяют. При этом игра охренительно оптимизирована, поскольку она не балуется новомодными там рейтрейсингами и всем остальным, она на современном железе просто-таки летает. И при этом выглядит просто шикарно. Детализация героев, их костюмов, анимации лошадей, все это выглядит просто великолепно. По пути героев встречают патруль из замка, возникает напряженная ситуация, ну и здесь одновременно идет введение в механику и генерация персонажа. Сначала ты выбираешь, кто ты такой, а потом пытаешься вклиниться в диалог в зависимости от твоих характеристик. Who are you? Henry. From Scalis. И вот это пример того, как изменилась игра. Внешняя система полностью напоминает первую часть, но в глубине она сильно переработана, гораздо легче ошибиться. Тебе нужно постоянно думать, с кем и что ты говоришь. У тебя есть проверка на характеристики в зависимости от направления давления на персонажа. Но на успешность влияют не только характеристики, но кто этот персонаж сам по себе есть. Не всех можно запугать, не всех, в общем-то, можно взять своим очарованием. Но об этом несколько позже. Несмотря на возникшее напряжение, все разъезжаются миром, и патруль еще предупреждает, что вокруг, конечно же, разгул преступности, везде разбойники грабят ни в чем не повинных прохожих и крестьян. Но традиционный в своем идиотизме пан Ян решает сделать привал прямо здесь, на берегу озера, несмотря на предостережение всех окружающих. Christ. Will I ever live to see his young lordship finally grow up? Мы встаем на привал, поражаемся снова красотам. Я вот реально ходил первое время, просто водил жалом, разглядывал все. Ну а игра начинает потихонечку знакомиться со своими механиками. Пес Генри Барбос начинает лаять, всех доставать. Ты сначала его освистываешь, потом его нужно накормить. А как накормить, непонятно. Начинаешь тыкаться по персонажам. И тут выясняется, что у Вовиш-то пару сосисочек завалялось, но он их приберег на дальнейшую дорогу. И просто так не отдаст. И у тебя абсолютно неочевидный выбор. Ты можешь попробовать его убедить. Ну а можно пойти немножко поизучать округу, выяснится, что вот там ребят недалеко сидят, играют в кости, а им он как раз проиграл кольцо свое, за что ему жена даст нагоняй по возвращении. И, соответственно, ты это кольцо можешь выиграть в кости. Но выиграть в кости не так-то просто. Но если ты чуть поизучаешь округу, то в пещере найдешь особую игральную кость, с которой победить гораздо легче. Выигрываешь кольцо, отдаешь его Вовишу, и тот делится сосисками. Все, песель довольный. На таком вот маленьком
клочке они объясняют, что решений много разных, и далеко не все они очевидны. И нужно тыкаться по разным персонажам, искать пути и, конечно же, исследовать окружение. Дальше Ян Птачек зовет Генри потренироваться, и ты начинаешь вспоминать особенности боевой механики, которая, на самом деле, сильно изменилась с первой части, но об этом попозже. После этого все герои садятся у костра и начинают травить байки о предыдущих приключениях. Ну и тут ты отмечаешь там выборы, которые ты сделал. Ну и большинство историй, естественно, сводится к похождениям постельным и прочему. В конце концов, о чем еще мужикам в средневековье болтать? I'll tell you what that girl can do. The wildest she-cat I know. So when she's stripped off... Enough! You want to be a chivalrous knight, and you talk like that about a damsel? For shame! Ну и тут пан Ян решает, что неплохо бы помыться, потому что все с дороги от всех воняет, и, в общем-то, задолбался он все эти доспехи носить. Свит начинает с него все это дело долго снимать. И вот тут ты прям вспоминаешь, за что ты любишь Kingdom Come, потому что скажите, вот какие еще разработчики за все эти годы задумались о том, чтобы передать игрокам, пускай и в постановочной сцене, вот это ощущение, что значит быть мужиком вот в этих всех там 33 слоях одежды, в доспехах, который потный вот скачет много километров на лошади, а потом все еще это не снимает, расхаживает, еще, не дай бог, дерется. Oh, what a relief! I feel like I've just shed 40 pounds. А потом на это наслаивается еще куча всяких режиссерских, сценарных и в том числе геймплейных моментов, которые вот собираются в единую картину. Ты не только понимаешь, но и буквально ощущаешь, что вот в этом мире средневековья чувак в броне — это нечто особое, это просто танк по сравнению с обычным человеком. И что у этого есть как достоинства, так и недостатки. That's a view fit for a king. You were right about our stench. Let's hope this water isn't too cold. You wouldn't want your pride and joy shrinking. Ну и избавившись от доспехов, герои идут купаться, и тут Ян, угадайте что, естественно, слышит женский смех, а для него это просто как для быка красная тряпка, он сразу такой: где бабы, срочно? Ну это еще было в первой части, нужно срочно бежать по девкам. Let's go to them. Sir Hans. Oh, shut up and let's go. But quietly. We don't want them to spot us. И начинается, что бы вы могли подумать, введение в стелс. То есть это ну реально, в какой еще игре ты учишься стелсу, пробираясь через камыши, чтобы поглазеть на девок? Ну, естественно, ничем хорошим это не заканчивается. И вот этот вот баланс — это одно из самых больших очарований в Kingdom Come. Ты только расслабился, только насладился красотами, поржал от души, как тут же начинает происходить жесть, и тебе напоминает, что вообще-то средневековье — это, мать его, жестокое и беспринципное место, где у тебя в одну секунду сплошные красоты и удовольствия, а в другую — кровище, расчлененка и изнасилование. Ну, не говоря о том, что это, конечно, совершенно славянская история, когда мужики нажрались, куда-то полезли там по девкам, потом влипли в неприятности и дёру дают кто куда. И опять же, возвращаясь к доспехам, вот как игра ловко дает прочувствовать все эти тонкие материи. Ты буквально вот просто смотришь на эти сцены и понимаешь, что голый мужик, ну, ничего не может сделать вот с таким вот армированным танком. И да, при том, что герои оказались без всего, это не позволяет им вступить в бой, но при этом они благодаря этому и выживают, потому что могут мигом махнуть в воду и попытаться переплыть на другой берег. Разбойники этого сделать не могут, потому что им еще все полчаса с себя снимать. Мот. Следует еще более размашистый, хоть и по-прежнему срежиссированный стелс-эпизод, где тебе нужно от большого количества врага прятаться. И вот, честно говоря, я на нем немножко сгорел. Игра так расправляет клешни и дает тебе некоторую свободу. Не совсем очевидно, куда идти. Более того, когда ты куда-то не туда пытаешься пролезть, игра не бьет тебе по рукам. Она вот учит тебя вот этой своей жестокости и хардкорности. Who's next, eh?
Когда герой наконец выбирается из скальных лабиринтов, легче не становится. Мало того, что Генри подстрелили стрелой, так он еще со скалы упал. И да, как можете догадаться, это во многом объяснение, почему героя в новой игре нужно будет качать практически с нуля. That fella landed with you. You broke your fall nicely, otherwise you'd have ended up the same as him. What are you wearing? Well, you won't be needing it. We can't be running naked through the woods. И пока Ян тащит израненного Генри, тому начинают приходить различные явления. Ну, естественно, о событиях первой части. Это сожжение Скайлица, это гибель его родителей от рук Маркварта фон Аулица. Ну и, собственно, сам побег Генри из Скайлица, за который он себя до сих пор не может простить. В итоге они заваливаются к какой-то старухе, просят о помощи, и тут, казалось бы, можно выдохнуть, но опять все не слава богу. В Kingdom Come постоянно все не слава богу. Now I've got you, whoresons. Think again, Scott! Генри вырубается истекающей кровью и продолжает, в общем-то, вспоминать события своей жизни. А ты вот не перестаешь восхищаться, как творчески, артово они, по сути, сделали то, что обычно называется в предыдущих сериях. То есть другие разработчики на их месте просто делают видеоролик в меню с кратким содержанием, да, пересказом событий первой части. Но вот Warhorse, как истинные творцы, художники, да, вворачивают это все в часть тщательно выстроенного такого киношного повествования. И, на мой взгляд, это прям достойно аплодисментов. Mother? I ate your ma, laddie. Ну, естественно, на этом все злоключения не заканчиваются. Генри просыпается, и он продолжает истекать кровью. Старуха радует его, что его друг при смерти, но он завалил какого-то хрена, и он теперь гниет в огороде. С этим нужно срочно что-то делать. Ну, а ты продолжаешь постигать механики Kingdom Come, делаешь себе перевязку, потом идем к котелку поесть, потому что есть необходимо, потом идем умываться, потому что умываться необходимо, иначе от тебя будет вонять, ну, а рожа вся в крови, с тобой никто не будет разговаривать. Ну или что-то не то подумает. Бабка оказывается знахаркой, говорит, тебе нужно сходить по цветочки, нарвать всякого, чтобы сварить лечебное снадобье. Ну а еще возьми лопату, сходи к ручью, там земля помягче, вырой могилку и снеси туда трупа. И вот, в общем-то, первый квест, который ты делаешь в Kingdom Come, такой настоящий, это ты идешь хоронить трупак в лес. Soldier. This bastard's hard work. Естественно, забитый Яном бедолага — это такой первый донор шмоток для тебя. Ты с него снимаешь все, что можно, забираешь какое-никакое оружие и какую-никакую одежду. Но тут Kingdom Come напоминает тебе о своих механиках, потому что в этой игре, если одежка была в бою, уж тем более с кровью, то ее носить, ну, довольно опасно. Помни это, ты одежду, конечно, все забираешь, но не спешишь надевать. А бабка подсказывает, не забудь после этого помыться, а то тебя трупачиной будет нести, мне тут такие запахи не нужны. А ты после этого идешь еще цветочки собирать на полюшко, возвращаешься, а там бабку уже прессуют какие-то гражданины, которые заявляют, что они представители короля и ищут вот бедолаг, на которых разбойники вчера напали. Но ты по внешнему виду, по говору понимаешь, что, в общем, какие-то это подозрительные парни, и, наверное, не стоит им представляться. I'm Pavel. I'm here to help Bozhena. I don't know anything about any attack. But I met some of von Burgov's men in the woods, too. They had his shields and Waffenrocks. They were looking for some cutthroats. I gave them directions here, so you can join them once they get here. Fuck. What's the matter? Nothing. Fuck it. Just tell them we'll wait for them in the tavern in Jelly-off. Alright? Успешно отбрехавшись, ты в этот момент начинаешь думать, а что было бы, если бы я сначала пошел по цветочки, а потом пришел бы труп захоронить? Ох, этот диалог бы по-другому происходил. А если бы я надел ту окровавленную одежду, скорее всего, мне тоже была бы хана. И вот так вот на маленьких, да, ситуациях Kingdom Come потихонечку обучает игроков. И понятно, что те, кто будет в первый раз в него играть, здесь будут совершать ошибки и будут на них учиться. Look here. I almost got slaughtered twice in one day on account of you two.
God be praised that my Pavlena wasn't here. Ну и на этом обучение не заканчивается. Дальше ты идешь варить снадобья для Яна и знакомишься с алхимией, которую с первой части еще проапгрейдили. Все анимации происходят довольно быстро. Ты готовишь, раскладываешь ингредиенты, какие-то мельчишь, выбираешь по рецепту основу, на которой ты будешь готовить напиток, там вино или еще что-то. Кипятишь воду, по часам песочным отмеряешь, сколько варить снадобье и так далее. В какой-то момент, особенно на более сложных рецептах, это вообще выглядит как ты такой за огромной машиной рычаги постоянно дергаешь. Очень прикольно. Это, кстати, не единственное изменение. В зависимости от того, насколько ты верно следуешь рецепту, как удачно ты все делаешь, может получиться разного качества напиток. Всего 3 тира, и не думайте, что алхимия здесь не важна. Очень даже важна. Традиционно это единственный способ сохраняться в том месте, в котором ты захочешь, это выпить спасительного шнапса. Это бесконечно раздражало в первой игре, во второй все еще раздражает, но гораздо меньше. Автосейвов стало гораздо больше мест, где можно арендовать кровать, поспать, сохраниться. Игра теперь сохраняется на выходе, но, кстати, не так, чтобы ее можно было абьюзить. После выхода ты можешь загрузиться только 1 раз. Но зато теперь, если ты вот эти шнапсы спасительные варишь, они могут не только сохранять игру, но и если ты удачно сварил усиленный шнапс, то он восстановит тебе витаминную энергию, там, например, после загрузки. By the smell of it, it's a chamomile decoction the way it should be. War is a nasty business. Hallelujah. I thought you'd never wake. You must be Pavlena, right? Поутру за завтраком, едва отправившийся Ян снова начинает травить байки об их похождениях его и Генри. Ну а дальше герои наконец-таки решают отправиться к пану Отто и рассказать, как злодеи на них напали, что с ними произошло, и направляются прямо в замок. Да, и на этом моменте ты понимаешь, что вот это вот все огромное приключение было лишь вступлением к игре, и только-только вот мы готовимся вступать в большой, открытый, прекрасный мир Kingdom Come Deliverance 2. Ну и оно на самом деле не совсем закончено, потому что тут Kingdom Come снова напоминает, что он суровая игра про суровое средневековье. It's closed. Что происходит с героями, когда они приходят к замку? Конечно, их там посылают нахер.
Open the gate! I am a messenger from Sir Hanush of Lipa! Fucking shit! Fuck! You fucking cunts! Do you know who I am? No, we fucking don't! Потому что кто вы, блин, такие? Оборванцы хреновы, в каком-то говне приперлись. Чё-то орёте под воротами замка. Кто ты там, пан Хуян? На тебе, короче, ведро говна на голову. Sir Hans Capon of Perkstein, heir to Ratai. Ян Птачек, говоришь? Так его убили, ты чё? Канай отсюда, пока люлей не дали. I doubt Sir Hanush would send two vagabonds covered in excrement as emissaries. Apart from which, Sir Hans Capon is dead. Sir? There's a horseman approaching, in King Sigismund's colours. Ah, now that's what a messenger looks like. Be gone! I'm getting in, whether you like it or not. Get your shitty hands off me! No, wait. Wait, one moment! What the fuck was that? So now what? There's only one thing we can do. И вот для героев стоит такой реалити-чек. Они буквально в говне идут там в соседнюю деревню, в корчму, придумывать новый план. При этом все говорят: фу, блядь, от вас воняет, у вас хоть деньги есть. Have you two got any groschen? What do you take me for, wench? For someone who stinks like a badger. Пан Ян при этом отказывается воспринимать реальность, по-прежнему со всеми как с говном общается, но это не прокатывает уже, никто его всерьез не воспринимает. Just bring the best you have and we'll settle later. As the gentleman wishes. И это, конечно, потрясающая диспозиция вот для начала игры, чтобы объяснить, вот как так, теперь придется делать все с нуля, но при этом одновременно иначе. Теперь у тебя есть еще головная боль в виде пана Яна. Stuff. Hey, there's meat in that, and there's more than you gave me coin for. Который отказывается работать, делать вообще хоть что-то и продолжает, да, командовать Генри как подданный. Haven't you ever heard of the three states of man? Would that be some aristocratic excuse? Not so fast. It's God's law. Oratoris, the priests who pray for us. Laboratoris, the plebs who shovel shit and pay taxes. And Bellatoris, the warriors who protect the ones on their knees or in the fields. Now, which am I? So if you find me a sword, I can get to work. But wield a pitchfork or carry sacks? That's against God and nature. Ну, естественно, сидя в харчевне, ты начинаешь со всеми общаться и выясняешь, что, конечно, паб — это самое-самое важное место в городе, что там собираются все персонажи после тяжелого трудового дня, там все истории, там все квесты. Выясняется, что в местной деревне скоро будет очень важная свадьба, и на ней, конечно, будет пан Отто, и если пробраться на свадьбу, то будет шанс с ним увидеться, доложить ему обо всем, что произошло. Ну и, в общем, у тебя появляется глобальная задача на этой огромной территории сделать так, чтобы пробраться на грядущую свадьбу. И появляется, естественно, дохренище вариантов, как это сделать. Semin's bound to keep a damn close eye on his big day, so you won't get in without an invitation. So, how can I get to the wedding? The best thing would be to find a job that'll be needed there. Aye. There's always lots of hands needed at a wedding. As the hours pass and the guests raise their goblets, they'll lower their guard.
Но не успевает герой выработать план, как он тут же начинает трещать по швам. Ян продолжает быть мудаком. Он продолжает себя вести отвратительно со всеми окружающими. Пока Генри там еле нашел работу, чтобы отработать их завтрак, таскает мешки там с телеги в харчевню. Ян мало того, что ему не помогает, он еще залупаться с окружающими начинает. И это, опять же, потрясающе срежиссировано. Ты первый мешок тащишь, он там с кем-то начинает разговаривать, второй тащишь, он уже с ним залупается, в третий начинается драка. И, в общем, очень быстро герой оказывается на позорном столбе. What the hell is going on here? Grab them vagabonds! Bastards! This will cost you dearly. Keep your mouth shut and don't make it worse. What? You behave like a spoilt brat. How dare you speak... You know, if you just shut up and done some work, we'd have coin by now and be on our way to the castle, but no, not his lordship. You've got a nerve. If you hadn't have played the hero, we'd have been there long since and I wouldn't have had to get you out of that mess. Oh yeah, because this isn't a mess, is it? Fuck off! Shut up! А пан Отто в этот момент, в общем, на лошади мимо проезжает. Isn't that... Otto! Hey! Bogo! И Генри такой, блядь, все, Ян, ты достал, все через жопу. То у Яна возникает обратная реакция, он как истинный нарцисс начинает во всем винить Генри, они ссорятся и, в общем-то, расходятся в разные стороны. Вообще, Том Маккей и Люк Дейл просто шикарны в своих ролях, это просто истинная, настоящая комедия между персонажем на экране, настоящая химия. Их не зря сделали эпицентром рекламной кампании. Ну и в целом в игре множество отличных актеров, и то, что в этот раз для катсцен делали так называемый performance capture, то есть захват лиц актеров, это прям очень сильно оживило диалоги. Ну, правда, в основной игре всего лишь чуть-чуть лучше стало, там она не применяется. По понятным причинам игра слишком большая. If I were in your shoes, I'd be glad to be rid of the good for nothing, eh? Yeah. All right, off you go. И вот так вот ты попадаешь в открытый мир Kingdom Come Deliverance 2, реально, буквально с голой жопой, униженный, оскорбленный, со всеми поругавшийся, там, половина деревни тебя ненавидит, потому что ты намял им морды. И только, в общем-то, попрошайка местная начинает тебя учить нищей жизни. Что, да, чувак, одежду тебе раздобыть? Ну, для этого много способов, не все из них законные. Вот тебе отмычечка, кстати. Ну, а дальше ты уже как игрок сам решаешь, что тебе делать. Думаешь, в общем-то, как поступать? Опускаться там до воровства и краж, и ограблений? Или все-таки попробовать честным путем? Думаешь, честным, а где? Никто не хочет тебе помогать. I was just changing clothes. Тут ты вспоминаешь, что в харчевне-то я с кузнецом и мельником болтал, но они предлагали работу. Смотришь, а кузнец-то в соседней деревне. Я решил, что поскольку я уже проделал в первой части путь из грязи, ну не в князи, но почти, то негоже мне воровствами и всем остальным заниматься. Пойду-ка я, как честный подпановик, работать честным трудом. Я реально голышом пошел в соседнюю деревню. Мне все при этом на каждом шагу говорили гадости. Doesn't it bother you? Walking around here like some kind of animal. Пришел к кузнецу, получил работу и реально начал ковать железо. You said something in the tavern about being a blacksmith's son, didn't you? И это, кстати, новая мини-игра, на самом деле даже целая механика крафтинга, которая отсутствовала в первой части. Она была вырезана, про это говорили разработчики, не могли просто нормально ее реализовать, что особенно забавно смотрелось на фоне того, что главный герой сын кузнеца. Но суть в том, что во второй части это не просто мини-игра, а целая механика. У тебя огромное количество предметов, которые ты куешь детально и по-разному. Тебе нужно сначала разогреть планомерно заготовку, потом ты там по ней начинаешь стучать. Стучать нужно в темп, насвистывать
усердствованию героя. Металл, естественно, постоянно остывает, его нужно подогревать, поддавать жару, обратно класть на ковальню и бить там равномерно с разных сторон. Мечи ковать еще, например, легко, топоры уже сложнее, а выковать обычную вот лошадиную подкову — это целая заноза в заднице. Нужно стиком по ней целиться, и это вот выглядит как в реальной жизни попытка после долгого перерыва забить гвоздь. И поначалу ты, конечно же, учишься, у тебя не получается, но потом довольно легко. Лучше развиваться в этом направлении. В игре существует 3 уровня качества предметов и 4-й, который только вот через перки, уровень качества самого Генри. Когда он даже имеет чертеж, может сделать еще более крутую по уровню вещь, чем можно найти в открытом мире. Ну и для того, чтобы крафтить оружие, тебе нужен не только чертеж, тебе нужны еще различные запчасти, там гарды, рукояти и прочее-прочее. Very nice work. Your father taught you the trade well. Ну и вот так вот я заработал первые подъемные и начал более-менее себя чувствовать человеком, который там даже еды может позволить себе купить. Но при этом всего этого можно было не делать. Можно было кого-то ограбить, можно было внимательно слушать, о чем говорят прохожие и о чем там жаловался в Троске глава поселения, что очень много преступности, очень много свежих могил появляется, и ты в этот момент понимаешь, что если раздобыть лопату и поискать эти свежие могилки, то можно их разрыть и там с кого-нибудь что-нибудь снять. Я разжился первыми приличными шмотками вообще совершенно иначе. Я пошел там в соседнюю деревню, а на пути в лесу разбойники устроили гоп-стоп, там грабили какого-то бедолагу. Я сначала попытался с ними сразиться, но тут же получил люлей, потом попробовал аккуратно мимо них прокрасться. В какой-то момент они меня запалили, сломя голову от них бежал, выбежал на дорогу, а там караван едет. И очень удачно охранники этого каравана перебили этих козлов, ну а я поживился их шмотками. Вообще, прогрессия в начале игры очень напоминает первую часть. Ты очень уязвим, весь окружающий мир представляет одну сплошную опасность. Если ты видишь бандитов в лесу, их реально нужно бояться, избегать любых столкновений. Сколько бы попыток ты не предпринимал, сколько бы ни старался, твой герой еще слишком слаб, да, он после ранения, ему нужно все вспоминать, восстанавливать физическую свою форму. Но они вот сделали именно такой легкий откат, когда герой все-таки многое уже умеет. Он, например, умеет читать, что было отдельной проблемой в первой части, нужно было учиться читать. Знает кое-какие приемы, комбо, но вот какие-то высокоуровневые вещи ему недоступны. И с одной стороны, ты вроде как снова на дне, но гораздо быстрее приходишь в форму и начинаешь что-то значить в этом мире. Да, первые бандиты тебя убивают, но довольно быстро ты можешь раздобыть нормальные шмотки, найти учителей, которые помогут тебе восстановить силы, да, и скиллы, и уже начать оказывать сопротивление обидчикам. Fuck this! Let me go, please! My God! It's a slaughterhouse! И во многом это происходит еще благодаря переработанной боевке, потому что в первой части она была очень оригинальная, но все-таки сложновато для массового игрока, в ней нужно было разбираться, чтобы полюбить по-настоящему, да и все равно ее можно было назвать кондовой. Слишком много было кривостей, долгих анимаций и прочих вещей, которые людей отпугивали. И здесь вот ты смотришь на видео, на трейлеры, и кажется, что все то же самое. Но на самом деле ни хрена. Когда ты начинаешь играть, чувствуешь огромнейшую разницу. Все, что касается вот такой вот топорности, все починили, она совершенно по-другому ощущается. Они убрали одно из направлений атак, было 5, теперь 4, больше For Honor напоминает. Это не упрощение системы, они на вот эти 4 направления атаки гораздо более комплексную механику навернули. Теперь каждый удар противника с любой стороны можно и нужно контрить, и это не так, что ты вот просто перехватил и ты обязательно контрудар делаешь. Нет, противник может сделать связку ударов, и тебе их все нужно подбивать, а потом уже контр наносить. Они четко объясняют тебе, как работает комбо-система, что ты начинаешь удар там с какой-то стороны, да, а дальше герой естественным образом, в зависимости от оружия, перехватывает его, да, и тебе не нужно каждый раз сторону выбирать, а просто достаточно нажать кнопку удара, и он будет продолжать свою серию атак. Очень важна теперь механика доджа. Герой, он в этот момент прям буквально подныривает под удары противника, и можно не только там увернуться от сокрушительного удара, но и обступить противника и нанести серию своих. Мастер-страйк, так называемый, такой ультимативный твой удар, он теперь вообще по-другому осуществляется. Он должен
должен происходить в тот момент, когда противник свой удар уже совершает. И не факт, что у тебя получится, то есть ты рискуешь каждый раз, когда его применяешь. Это не какая-то ультимативная штука. Появилось очень много разных сцепок, ударов, перехватов. Когда ты идешь в рукопашку, можно там заламывать руки противников, хватать их за ноги и, в общем-то, опрокидывать. Кстати, все рукопашные приемы основаны действительно на техниках 15 века. И еще теперь во время боя очень важно выкрикивать боевые кличи, потому что так можно сбить с толку противника и даже запугать его так, чтобы он сдался, даже если ты при смерти. Как и в первом Kingdom Come, поначалу ты не сильно понимаешь, что происходит. Да, тебе нужно ходить по учителям, которые тебя конкретно всему научат. Нужно тренироваться, прокачивать не только характеристики персонажа, но и свой личный скилл. И только потом лезть в бой. Но вот во второй части очень многое в боевой системе получается естественным образом. Она в итоге не раздражает, не вызывает отторжения, а скорее побуждает себя исследовать. Даже когда здесь, например, у тебя заканчивается стамина, ты из последних сил все равно можешь совершать какие-то удары, и зачастую это имеет решающее значение. Да, герою тяжело, он из последних сил, но добивает этого козла. Все гораздо более осмысленно происходит, и без вот этого чувствует то, что ты в киселе, да, там какие-то удары совершаешь. Это гигантская работа над ошибками, переосмысление, называйте как хотите. И это не говоря о том, что для каждого вида оружия теперь прям отдельных много анимаций, много различных ударов. Стрельбу из лука тоже подупростили, слава богу, да, потому что те, кто играл в первый Kingdom Come, помнят этот бой. Как долго тебе нужно привыкать, учиться, в общем, из лука хоть куда-то попадать. Сейчас как будто бы гораздо попроще стало, но своей хардкорности вся эта история все равно не теряет, тебе все равно, вот, если ты новичок, ты приходишь, даже если у тебя есть опыт первого Kingdom Come, тебе какое-то время нужно привыкать стрелять из лука, и ты часто промахиваешься, но не так, как в первой части, когда ты чуть-чуть не поиграл, и все, считай, учись заново. Здесь хотя бы больше половины стрел прилетает куда надо. И отдельный восторг вызывает система повреждений, да, врагов. Ты прям видишь, как стрела в противника воткнулась, что ему больно, что ему теперь тяжелее двигаться, у него там стамина упала, что он израненный, пытается продолжать бой. Это охренительное чувство. И то же самое с другими видами оружия. Каждый удар мечом, ты прямо его ощущаешь и смакуешь, если ты дубиной там кому-то бошку проламываешь. Вот это ощущение, его очень не хватало в первой части. Там все-таки было гораздо более кондово. Ну и, кстати, помимо лука теперь появился арбалет, более просто из него стрелять, но он дольше перезаряжается. Ну а еще чуть позже появится первый огнестрел. Ну и, конечно же, куда без пёселя, без барбосика, его какое-то время тоже придется искать, так, восстанавливать в своем арсенале. Его сильно прокачали, он принимает очень активное участие в бою, у него гораздо больше анимаций, и вообще он очень выручает, когда нужно раскидать большую группу врагов. Улучшая с ним отношения, то есть периодически поглаживая и кормля как следует, можно его сильно прокачать, так что от одного вида разъяренного пса враги будут разбегаться, ну или наоборот, все окружающие будут говорить: ух, какой с тобой милый песик. С ним можно ходить охотиться, и он даже может выслеживать персонажей по запаху, но это касается только квестов. Но, правда, и в бою по его милой мордашке можно заехать, ух, в этот момент просто сердце кровью обливается, еще он убегает, поскуливая, и спустя какое-то время возвращается с окровавленной мордой, щенящими глазами на тебя смотрит, и прям слезы наворачиваются. Короче, молодцы. Вот за все, что сделали с боевой системой, это отдельная пятерочка, потому что все-таки это одна из основных механик игры, при том, что, может быть, сражаешься не каждые там 5 минут. Но, как ни крути, это важнейший стол геймплея, и, к сожалению, в первой части он многих отпугивал. Здесь они явно постарались вот все сделать гораздо доступнее и интересней. Ну и вот так вот, как они переработали боевую систему, они переработали примерно все механики в игре. Ты начинаешь играть, и вот по внешнему виду кажется, что то же самое. Что герой вроде бы так же ходит, все в игре точно так же работает. Но когда начинаешь сравнивать, вот дьявол в деталях. Оказывается, что там все анимации, они либо ускорились, либо как-то мелко подвиканы, чтобы тебе было комфортнее. Все плавно, очень естественно работает, ничего не раздражает. Дальше ты начинаешь делать
привычные вещи, исследовать мир, взаимодействовать с NPC, и оказывается, что все вообще нахрен по-другому работает, гораздо интереснее. Ты тыкаешь палкой этот, казалось, уже привычный виртуальный мир, а он тебе в ответ выдает новые ответы. Стелс переработали в куда лучшую сторону. Система и раньше была комплексная, то, что у тебя вот разные там слои одежды, которые ты на себя надеваешь. У них всех есть характеристики, одни там больше впечатления на окружающих производят, что важно там в диалогах с некоторыми персонажами. Но они более шумные, с ними особо не постелсишь. Какая-нибудь красивая кляцка на тебе, но она будет греметь, создавать шум. И это по-прежнему верно для второй части, но теперь время суток и погода играет гораздо большее влияние на все это. Есть еще изменения в интерфейсе. Интерфейс, помимо того, что он вообще сам по себе произведение ручного, резаного, так сказать, искусства, ну, это правда очень красиво. Игра дико комплексная, ты прям удивляешься, как они это все вот в этот интерфейс завернули, и красивый, и функциональный, хотя в нем все равно нужно разбираться. Так вот, в интерфейсе теперь появились пресеты одежды, то есть ты можешь создать несколько пресетов на разные случаи жизни, когда тебе воевать, когда тебе общаться, когда вот по стелсу куда-то проникать, и очень быстро между ними переключаться. И те, кто играл в первую часть, понимают, насколько этого не хватало, потому что ты, когда по воровству собирался, ты реально начинал снимать с себя всю эту одежду, все эти листы брони, чтобы босиком в бесшумной, бесприметной одежде совершать всякие свои нехорошие поступки. Кстати, что касается вскрытия замков и обчищивания карманов NPC, в принципе, по большей части все осталось как раньше, но опять ковыряться геймпадом стало чуточки проще. Не намного, все равно еще бесит и раздражает, пока не привыкнешь, но история не как в первой части на старте, когда вообще было неиграбельно на геймпаде. Я еще не говорю о том, что они всю систему наказаний переработали. Hey! What are you doing with that lock? Leave that lock alone. Wanker. You keep resisting. You'll be punished for your behavior. Ha! That was just a little appetizer. Shut your trap, you scoundrel. Calm down now, eh? Or I'll slap you. That's what I thought. Fucking murderer! Okay, you... От того, как они заморочились, просто охреневаешь, потому что, ну, понятно, что зачем. Большинство игроков, когда у них что-то не получается, они просто загружают сохраненную игру. Но нет, вот Warhorse, они фанатики, они решили, что у нас симулятор средневековья, вот РПГ в средневековье, поэтому здесь вот должно быть все как взаправду. Вплоть до того, что когда тебя заловили, прибили вот к позорному столбу, унизили, герой реально чувствует стыд, и у него понижаются характеристики. What a disgrace. И они зарываются в совершенно мелкие детали. Если раньше у тебя там пропадала со временем только еда, то теперь ты вот растений нарвал, со временем они приходят в негодность. Вся твоя коллекция, весь твой гербарий, так сказать, он со временем пропадает, и просто так не поалхимичишь. Но зато теперь можно делать свои гербарии, реально сушить травы. Для этого есть специальные сушилки. Еду можно коптить. Забил цыпленка, забросил в коптильню, вот у тебя уже есть припасики в дорожку. Взять ту же механику мытья, опять же, переработали, докрутили. Hey, you're all bloody. Теперь не просто там ты можешь умыться в бадье, сходить в купельню, с девками посидеть. I've heard the girls here can work wonders. Теперь ты можешь пойти окунуться в озеро, в пруд. Ты можешь взять мыло и постирать одежду, да, смыть с нее кровь и все остальное. Верховую езду тоже улучшили. Лошадь, она лучше управляется, более отзывчивая, умеет в автопилот по дороге. Ее можно поставить на дыбы, чтобы распугать противников. Лошадей можно теперь не просто красть, но и угонять в специальную автомастерскую, где ей перебьют номера. Ну, то есть легализуют, сделают твоей, ну или можно ее продать. Торговля. Вроде опять все как раньше, ты можешь торговаться реально с торговцами, предлагать свою цену, а не свою. Но если раньше эту систему можно было абьюзить, то теперь ты можешь достать торговца. То есть он со временем просто приходит в ярость и буквально говорит: пошел-ка ты нахуй отсюда, дружище, со своими, в общем, торговыми скиллами. What a shame. I'm done haggling with you. И теперь ты просто так к нему не вернешься. Он должен остыть, успокоиться.
Очень много апгрейдов механик, мелкими всякими деталями, которые на самом деле напрашивались, которые ты естественным образом задаешь вопросы. Почему я не могу постирать одежду? Ты какую механику не возьми, они вот видно, что проанализировали, сделали выводы, подумали, как сделать ее более играбельной, как игроку сделать все комфортнее, но не потерять интерес с точки зрения вот этой концепции, то, что ты пребываешь в средневековом мире, как сделать это все более правдоподобным. Короче, охренительная работа, благодаря которой игра ощущается гораздо более живой, вот даже в самых мелких мелочах. И это мы еще не поговорили об открытом мире. Жизнь деревень и городов и в первой части производила впечатление, да, потому что это полноценная система, где жители действительно едят, спят, занимаются какими-то бытовыми вещами, ходят куда-то, куда им надо. Ну и здесь они, естественно, это еще все навернули. Ты также вот ходишь, водишь жалоб, смотришь, как там девица в харчевне с утра встает, идет к колодцу, наливает воды, несет ее, выливает в бадью. Но теперь еще гораздо больше всяких интеракций между NPC, они постоянно с друг другом здороваются, что-то друг другу рассказывают. Та же девка приносит воду, выливает в бадью, в этот момент прибегает собака, начинает макать воду из этой бадьи. Один NPC нарубил дров, сложил их в дровницу, другой их взял, понес там на кухню, кинул подражечь огонь. Третий пришел помешать готовящуюся кашу. В этот момент там деваха сидит, ощипывает курицу, потом ее уже ощипанную куда-то несет, чтобы ее приготовили, и так далее. Гораздо больше ты видишь встречающихся персонажей, которые между собой обмениваются последними слухами, можешь подслушать и узнать о какой-нибудь точке интереса. Ты постоянно можешь всех расспрашивать, дополнять свою картину мира, собирать информацию, узнавать, куда можно было бы сходить, а потом думать, идти туда или нет, или я еще слишком слаб. A few days ago, when I was returning with new goods, the horse got spooked and my wagon tipped into the pond. And where did the wagon tip? On the roads near the Katchak pond, beyond Jelioff. В лесах теперь появилось гораздо больше животных для охоты, и наконец-то появились волки, которые раньше только были там отдельным звуковым файлом. На фоне это достаточно опасные противники, очень классно проработано то, что они стаей охотятся. И если ты представляешь угрозу, начинают от тебя убегать, поджав буквально хвост, уворачиваясь от удара. Если ты идешь на попятную, они разворачиваются и начинают от тебя обходить с разных сторон. Do you have a dead sheep lying here? It was those fucking wolves. They mauled it. And it was in lamb on top of that. I was wondering why it's all torn up. But I'll put an end to it. I got myself some poison. I'm gonna rub it all over the sheep and then leave it somewhere in the woods. Что интересно, Kingdom Come, да, игра без магии и драконов, абсолютно реалистичная, но при этом вся вот такая привычная фэнтези-тематика, лешие, водяные, все это в игре есть. Обычные крестьяне, везде мерещится что-то сверхъестественное, дьявол, но на деле, конечно же, ничего этого в мире Kingdom Come нет. When I turned around and I saw a dark shadow darting across the field. Proper flying along it was like the devil and heading straight to Apollonia. Ну, каким-то образом же дошли до нас все эти сказания, да, вот так и дошли. От деревенских всяких толкований к простых, казалось бы, вещей. Куда бы ты ни пошел, ты постоянно кого-то встречаешь, каких-то интересных персонажей. Ты просто идешь, тебе там откуда-то из-за кустов говорят: эх, путник, присоединяйся к костру, и идешь, а там вот чувак предлагает в кости поиграть, которые, кстати, тоже навернули очень сильно. Есть бляхи, которые ты можешь собирать по миру, это какие-то там различные бафы, ты их вводишь в игру, ты их можешь уже в раунде и потерять. Так вот, у тебя раунд в кости, он просто так не проходит, ты обязательно встречаешь какого-то интересного персонажа, или там бродячего музыканта, или торговца, который куда-то там держит путь и рассказывает тебе свою историю. Естественно, куча рандом энкаунтеров. То ты идешь, какой-то связанный бедолага валяется, просит о помощи. И только ты к нему подходишь, как из-за кустов бандиты вылезают. То просто там кого-то убили, то ты встречаешь курьера, который начинает тебе жаловаться: ой, я письмо важное потерял, не мог бы ты меня отдубасить так, чтобы я сказал, что на меня напали. Скачешь вечером по дорожке, у дороги лагерь разбитый, там чуваки спаррингом занимаются. Начинаешь общаться, они какие-то странные, они предлагают бой сыграть, узнаешь их историю. Или там идешь, кого-то пригвоздили к позорному столбу, можешь с ним пообщаться, можешь его обокрасть. Not your day, eh?
Или там смотришь, чувак что-то лазает везде по округе, оказывается, что он клад ищет, и у него есть карта склада. А ты такой говоришь: ой, а покажи мне, вместе поищем. И он, конечно, такой сразу на измене становится. Его можешь либо убедить, либо убить, отнять карту и потом поискать. Иногда совсем странные персонажи встречаются. Например, местный загадочник, абсолютно криповый тип. Listen carefully. What belongs to you alone, but is used more often by others? Any idea? И, как я говорил, очень иначе ощущаются в этой игре диалоги. Вся система прежняя, то есть тебе можно производить впечатление внешним видом, можно угрожать, запугивать. В первом Kingdom Come имело значение, да, на кого ты давишь и какими фразами. Если ты был в сияющих доспехах, можно было свысока разговаривать с нищими, но благородным панам на это было все равно. И вот во второй части этого стало, во-первых, гораздо больше, а во-вторых, имеет значение вот конкретная ситуация и что из себя представляет персонаж. Вот прям кардинальное отличие от первой части. Там что-то такое иногда промелькивало, но здесь это прям на каждом шагу. Каждый диалог как минное поле. And now I'm trying to get to the bottom of it. Look, I may be old, but I ain't stupid. Cut the bullshit. Piss off. Это приводит к тому, что, наверное, ни в одной игре другой я так внимательно NPC не слышал. Тебе бесполезно того же пана Яна убеждать заняться грязной работой, потому что, ну, он дворянин, он этого делать не будет. Там прям много диалогов, например, написано, ты его пытаешься убедить, и ты каждый раз думаешь, ну вот-вот и получится, он сломается, но нет, ни хрена, ты только с ним еще больше разругаешься. Мало в какой РПГ такое есть. Can't work, I'm a noble. What if someone saw me? И вот удивительное свойство Kingdom Come — это то, что сначала ты начинаешь, не понимаешь, что делать, ты потихонечку исследуешь мир, совсем знакомишься, начинаешь тыкать его палкой, влипать во всякие разные истории. Сначала с ума сходишь от количества того, что тебе вот в мире нужно изучить, познать, тебе даже где-то лень это делать, но через несколько часов ты просто буквально знаешь каждую тропинку, где орудуют разбойники, куда сходить, там чертополох нарвать или белладонну, кто с кем спит в соседних деревнях, кто с кем не ладит. С половиной деревенских у тебя уже какие-то истории, у другой половины набита морда, потому что вы не поладили. И это все, конечно, создает невероятное чувство именно ролевой игры, твоего личного приключения, и очень оно приземленное. И игровые механики так устроены, что тебе никогда не лень что-то здесь делать. В Kingdom Come, как и в Elder Scrolls, ты получаешь развитие героя только когда ты что-то делаешь. Больше сражаешься, растет твой скилл. Растет твой скилл, ты получаешь там очки для прокачки перков. Перков, кстати, стало еще больше, но в основном они связаны с новыми механиками, с кузнечным мастерством и прочим. Можешь так сделать, что те вещи, которые ты лично чинишь, лично куешь, будут гораздо больше бафов тебе давать в бою. Заштопал ботинки и понесся с удвоенной скоростью или с меньшим расходом стамины. И ты в какой-то момент ловишься на мысли, что тебе все хочется в этой игре делать. Тебе хочется идти охотиться, да, потому что ты качаешь стрельбу из лука в этот момент, которая когда-то в бою в каком-то важном тебе, конечно же, очень пригодится. Даже с перегрузом в игре прикольно таскаться, потому что у тебя от этого растет сила. Тебе хочется заниматься кузнечным делом, потому что тебе хочется развить возможность крафтить вещи от Гемнри, да, с его клеймом, потому что они самые крутые в игре. И тебе еще хочется развивать различные ремесла, потому что вещи, они портятся, а здесь, когда они совсем портятся, то могут утратить некоторые свойства, и тебе вот постоянно нужно таскать с собой какой-нибудь комплект бронника, чтобы подлатывать свои доспехи. Ты идешь к точильному станку и точишь свое оружие, потому что только если ты заточил его, оно будет действительно более грозным. Но при этом, если тебе лень, и ты хочешь какому-то кузнецу отдавать на починку свое оружие, то ты можешь взять перки, которые все равно будут давать тебе за это опыт. Ну и кто не играл в первую часть, перков здесь просто на все 33 случая жизни есть даже перки по пьянству. И вы будете смеяться, но это имеет огромное значение, потому что во многих квестах вам придется бухать. И очень важно вовремя не вырубиться. В общем, по одному только моему рассказу вы можете понять, насколько здесь всего много, сколько безумное количество, какое мелочей. И самое удивительное, что это все вместе как-то работает и, что называется, make sense. То есть это действительно все нужно. Все геймплейные петли, они вот с друг другом пересекаются, взаимодействуют в этой игре. Не только там, да, много рандом энкаунтеров. Здесь действительно живой мир. И вот почему-то первую часть многие называли средневековой GTA, что, на мой взгляд, неверно. Сэндбокс был там так себе. Но про вторую часть это уже можно сказать.
Мир игры действительно зажил, его интересно изучать, он постоянно генерит какие-то ситуации, но по глубине проработки различных механик Kingdom Come вообще мало есть равных. Careful. Are you all right? Bastard. If he thinks I'm taking that lying down, he's got another thing coming. Квесты многие идут своим чередом. Проходил мимо харчевни, там сидят половцы и что-то со всеми ругаются. Местные их не любят. Хозяйка харчевни попросит тебя их обслужить, потому что никто не хочет с ними взаимодействовать. Ты можешь там на это дело забить, как и сделал я, потому что у меня был другой, более важный квест. Но потом вечером, проходя мимо этой харчевни, ты увидишь кучу трупов и выходящих половцев оттуда. Окажется, что они повздорили с местными, всех нахрен перебили. Вот. А если ты вмешаешься, начнешь их обслуживать, общаться, окажется, что парни там просто пришли поесть, не хотят неприятностей, но местные им докучают, не отстают, несмотря на то, что те в полной броне, став даже на сторону половцев, от мудохов этих местных, ты хотя бы сохранишь им жизнь. Ты приходишь на основной квест, да, какой-то, который прям в сюжетную линию видно, что основную включен. Тебе пан говорит: ладно, выезжаем на рассвете, раздобудь коня, если у тебя его нету, и поедем, в общем-то, мочить разбойников. И ты думаешь, где его достать? В принципе, достать легко, но если не достанешь, не явишься с утра, пановья ускачут, в общем-то, по намеченному плану, а потом скажут тебе: ну вот, не пришел ты, голубчик, что тебя ждать, что ли, теперь, да, 33 дня? Нет, у нас важные дела. И у тебя обрывается вот один из способов попасть на эту свадьбу. И да, это может раздражать, ты будешь перезагружаться, переигрывать целые там полчаса-час геймплея, чтобы сделать как правильно, ну, по крайней мере, для меня, вот как для перфекциониста, эта игра во многом ад. Потому что я всегда, когда играю, я хочу сделать все максимально правильно. В Kingdom Come это особенно тяжело. И, в общем, мир, кроме как потрясающим, назвать, в общем, не получается. Потому что в первой части ты все-таки бегал от квеста к квесту, по большей части, с какими-то там рандомными энкаунтерами небольшими, боями с бандитами постоянными. А здесь вся эта система, опять же, вроде мир так же выглядит. Он просторный, обширный, но он гораздо более плотнее наполнен, как какими-то интересными местами, так и ивентами. Везде вот можно его потыкать, что-то интересное обнаружить, с кем-то интересным встретиться, влипнуть в какую-то историю. И все это, простите, не от Rockstar, да, от независимого чешского разработчика, что у меня вызывает лишь желание неустанно аплодировать. Какие красавчики. Ну и что касается квестов, они, собственно, и в первой части были самой, наверное, сильной стороной игры. Но вот если вы вспомните самые классные квесты из первой части, здесь большинство историй вот такие же. А если помните, как Генри там бухал со священником, потом ходили они по девкам, с утра на лугу просыпались, вот здесь очень много такого, что когда-то еще радовало, да, в первом Ведьмаке, но CD Projekt вот слишком все-таки серьезно в фэнтези ударялись, а вот Вавра, он понял свои, так сказать, selling point и решил их по максимуму развернуть. Есть и такая подобная программа первой части, квесты на шкодничество, говном никого закидывать, конечно, не надо, но, например, тебя просят сходить в конкурирующую деревню и покрасить быка, которым так хвалится местный авторитет. И у тебя начинается там целая история, как это сделать, как добыть краску, как добыть какое-нибудь снотворное, чтобы этого быка опоить. Большинство историй — это такие прям классные сельские детективы с неожиданными финалами, когда ты реально не можешь предсказать, что будет. Ты там идешь в лесу, находишь труп, который доедает свинья, идешь к пастуху, и там просто такой вот клубок начинает распутываться, который ведет к огромному количеству последствий. Иногда и вовсе приходится задумываться, приходить ли на квест, потому что там, например, зовет тебя могильщик провести с ним день, и ты такой думаешь, а надо ли мне это? Ну, потому что в Средневековье, да, в суеверные века могильщик — это автоматом изгой общества. А для тех, кто с ним водится, это жестокий репутационный удар. Это не говоря о том, что походу придется таскать гниющие туши различных умерших животных, и в конце он еще попросит себя убить собаку. Ну, вообще, в Kingdom Come постоянно приходится ковыряться в дерьме. Игра как бы тебе напоминает постоянно, что ты все-таки в Средневековье, а не в каком-нибудь фэнтези.
When you want to string your lute and trumpet with your black drum, ooh, and pull a sheep got out through the creature's rectum. Oh, Henry, we thank you, Henry, the fellow who helps his fellow man. His fellow man, Henry, let's drink to Henry. He gets the job done the best he can. Ну и все это, опять же, к великолепной игровой режиссуре, которая постоянно тебе создает какие-то некомфортные ситуации, заставляет испытывать различные эмоции. Мало какая игра может у тебя вызвать вот это абсолютно реальное чувство, что тебе интересно общаться с человеком, которого все вокруг недолюбливают. Ну и, как я уже сказал, очень много пьянства. Ты просто гуляешь, приходишь в какую-то одиноко стоящую хижину, там сидит, в общем, плачущая жена, говорит, вот муж-лесник ушел на охоту и не вернулся. Сходи, проверь, что там с ним. У лесника есть сын, который его ненавидит, потому что бухарь. Ты там прешься искать этого лесника, по пути переживаешь кучу приключений, потом его наконец находишь, оказывается, что он залез на дерево от волков, мочишь этих волков, он спрыгивает с дерева, ломает себе ногу. Вот теперь его нужно тащить в его лагерь. А где, как, тебе точка на карте не появится. Это что очень важно, кстати, то, что любые вещи здесь тебе произносятся словами, и тебе нужно внимательно слушать, куда идти. А здесь ты его еще берешь, взваливаешь на плечо, и он бухой пытается тебе объяснить, как до его лагеря добраться. Я вот в какой-то момент не туда пошел, началась гроза, я потерялся в лесу, в ночном, под проливным дождем. Ты доносишь его до лагеря, по пути он на тебя блюет. Пытаешься еще привести в чувство, опоить. Он говорит, слушай, у меня конь пропал, иди найди его. Ты прешься в ночном лесу, пытаешься найти по следам этого коня, и никаких маркеров тебе не подсказывают, куда идти. Натыкаешься на лагерь бандитов, которые коня украли, шмоток мало, ты уже устал, здоровье потрепал с волками, думаешь, как бы там по стелсу всех устранять или пробраться и заскочить на коня и убежать. В общем, каждый квест, он пытается тебя удивить, он вообще оказывается не тем, что тебе кажется сначала. Пришел в лагерь половцев, вот, которых спас в баре когда-то. Они говорят, давай побухаем. Ты такой, ну ладно, давайте побухаем. И Генри напивается, и, в общем, выясняется, что эти чуваки участвовали там в сожжении его деревни. Но если ты там продолжишь с ним бухать, выяснится, что они там сбежали от войск Сигизмунда. И глава, он на самом деле был телохранителем итальянского аристократа. И его погубило то, что он замутил с его женой. Что один из половцев влюблен в цыганку, которая там в соседнем таборе находится. Вы в этот табор по пьяни претесь, и Генри пытается переводить ему всякие любовные послания, но делает это как просто пьяная свинья. Christ, you're drunk out of your mind, aren't you? Maybe a little bit. Jerun, Naneri Meg. You should give Yasak a chance. You're not getting any younger, you know. Поэтому девушка, в общем, обоих нахер посылает, половец, после этого на него накидываются, они начинают бить друг другу морды, потом возвращаются в лагерь, снова продолжают бухать. Среди ночи глава говорит, слушай, у нас выпивка закончилась, давай сползаем в деревню, там кого-нибудь ограбим. И, в общем, какой-то постоянно происходит прям классный трэш, угар, балаган. Look, I'm not from here. Oh. I didn't give a fuck what you're free. И квесты безумно комплексные, даже сайд-квесты. Вот с тем же табором ты приходишь туда просто потому, что там есть какой-то известный силач, воин, который может научить тебя круто драться. Но начинаешь со всеми общаться, выясняешь, что там целая семейная драма у главы этого табора. Просит помочь найти их пропавшую дочь, которая там убежала с каким-то сельским пареньком, лесорубом. Ты начинаешь в эту историю вникать. У нее не просто большое, а какое-то невероятное количество граней, что у лесоруба, естественно, с девкой настоящая любовь, что мать там из сельских, она была против какой-то цыганской девчонки, поэтому подделано письмо с оскорблениями в адрес цыган. Братья этой девки почувствовали оскорбление народа, пошли выяснять отношения с пареньком, сильно его побили, местные там лесорубы вступились, убили одного брата самого горячего, другого заловили. Я там вот, например, случайно, бродя по скалам, наткнулся вот на эту девку с ее парнем, просто
появляются совершенно рандомно. Квест дополнился с новой стороны. Девка тебя просит сгонять к матери, чтобы она сварила какой-нибудь лечебный напиток для умирающего жениха, а у отца взять медальон, тогда она поймет, что можно возвращаться. Ты совсем начинаешь этим разгребаться, и у тебя события уже происходят по всей карте. Ты там в одной деревне проникаешь в амбар, выжившего брата освобождаешь. Потом он тебе говорит, вот надо тело убитого брата у лесников забрать. Они его там позорно к дереву привязали, чтобы вороны клевали и никто не совался. Идешь к этим лесорубам, просишь отдать тело, они не отдают, естественно, ты их запугиваешь историями про ведьму цыганскую, и они после этого пугаются, отдают тебе это тело, дальше ты его там полчаса тащишь на гробу, чтобы похоронить в красивом месте. Семейство собирается, и все, вы уже братья, но это не решает твой, в общем-то, основной квест. Глава цыганского табора не хочет отдавать свой медальон и рассказывает тебе еще дополнительную грань истории, то, что дочка-то его, сбежав, прихватила письмо с печатью от Сигизмунда, который позволяет всему табору везде передвигаться, чтобы его не трогали. И табор про это еще не знает. Но медальон он все равно не хочет отдавать, потому что это вот ранит его честь, а он такой тиран домашний и требует, чтобы дочка вернулась. Ты бегаешь между ними, общаешься, пытаешься найти способ примириться, в итоге устраиваешь пари, потому что батя к этому склонен. И у тебя начинается еще цепочка соревнований за этот медальон, вот с чуваком, с братом, которого ты только что освободил, а он там искусный скакун, борец и все такое. Ты идешь к его матери и говоришь, ну слушай, нужно помогать дочке, она дворец слабительная для лошади, чтобы ты мог победить в скачках. Короче, какая-то невероятная безумная комплексность у всего этого, и это все сайд-квест, понимаете? Ты просто, когда играешь в Kingdom Come 2, у тебя не возникает вообще ни единого вопроса, куда ушли 7 лет. Вот во все это безумие, которого ты поначалу даже не замечаешь. Когда вот прошло вот это киношное вступление, я попал в привычный открытый мир, я такой, ну, как первая часть, вот, ничего особенно нового, да, но ты вот начинаешь сначала тыкать в мир Панка, и он тебе по-другому отвечает, ты понимаешь, что все системы гораздо более комплексные и интересные. Дальше ты начинаешь выполнять квесты, и все, не оторваться. Эта игра просто невероятный пылесос времени. Ты думаешь, зайду на пару часов, там понажимаю с утра, бах, уже вечер. Все, не знаешь, куда делось время. И в отличие от первой части, здесь вот прям минимум раздражителей, то есть это все работает как очень слаженный механизм по высасыванию из тебя геймплейных часов. Ну и как видите, я вообще не поговорил про недостатки, потому что их на самом деле очень мало. Я выделил вообще 2. Один — это фотомод местный. Он, сволочь, страшно бесит. Он включается на 2 стика. В любой другой игре это было бы окей, но поскольку здесь такая боевка интенсивная, да, именно на стиках завязанная, ты его, постоянно во время боя включаешь. И еще единорогом можно включить во время стелса, а здесь есть такая подлянка, что главный герой, когда ты его выключаешь, он тебя хвалит. Говорит, о, классную фотку ты снял. Но поскольку в игре все реалистично, в этот момент все окружающие в мире игры это слышат. И если ты куда-то проникаешь и случайно включил фотомод, вот то ты палишься перед стражниками. Кто до этого вообще додумался, что это хорошая идея? Ну и второй момент — это то, что во всем этом живом мире все-таки иногда случаются косяки. Ты выполняешь, да, квест для цыган, они говорят, ох, ты нам теперь как брат, заходи, спи у нас и прочее, а ты идешь и не можешь у них из котелка поесть. Если поешь, они всем табором на тебя накинутся. И какой бы ты важный квест для них не выполнял, начнут тебя пиздить. Это, на мой взгляд, немножко разрушает картину погружения. В остальном великолепно все вылизано. Понимаешь, на что ушли 7 лет и куча денег. И это вот карта гигантская, да, про которую я могу сейчас рассказывать, это только половина, если не треть игры, потому что вторая карта, которая с Кутенбергом, она еще в 1,5 раза больше, и там еще больше квестов и всего остального. Все, что касается текстовых диалогов, все в 3 раза больше первой игры. Количество NPC в 2 раза больше. Вся игра написана шикарно. И квесты, и сайд-квесты, и просто какие-то рандомные диалоги. Они искрят остроумием, речь живая, актеры выкладываются на полную. На фоне
фоне вот этой вот полнейшей деградации, которая у нас сейчас в Голливуде, в кино, в играх, эта игра смотрится просто как настоящая жемчужина. Удивительно, да, у нас что, чехи с поляками теперь стали главными сценаристами на планете. И, кстати, когда я говорю текст, это не только сценарий, это тексты вообще все в игре. Описание, здесь есть встроенная энциклопедия, которая рассказывает и об эпохе, и об основных персонажах, о городах, об устройстве быта. И она настолько лампово и круто написана, что просто зачитаешься. Will hand anything on a platter to men like you and me. Короче, эту игру делали настоящие вот фанаты. В какой-то момент они отважились на безумную идею, на ее реализацию, к ним пришел успех. И понятно, что это, наверное, не единственный проект, который Warhorse делает, но видно, что ко второй части они так подходили, чтобы вот выжать максимум из идеи, довести каждый элемент до ума и реализовать вот ту фантазию, которую они когда-то людям на Кикстартере продавали, чтобы вот именно эти люди не остались разочарованы. Но при этом, конечно, сделали игру гораздо более дружелюбной для массового игрока. Я думаю, что нас ждет просто невероятного калибра хит. Опять же, учитывая базированность игры, да, и современные настроения в обществе, все это абсолютно играет на руку Дэниелю Вавре и Warhorse. И я абсолютно искренне за них рад. Тем более, что я настолько люблю их игры, что я когда-то вот прям в частном порядке, без всяких пресс-туров к ним в гости заглянул, там со всеми познакомился, со всеми пообщался. Это было очень приятно. Желаю им огромных успехов. Вам я желаю просто обязательно играть в Kingdom Come, если вы любите настоящие атмосферные, по-настоящему живые игры. И прекрасно, что у нас вот прям третья игра подряд, и они все по нарастающей идут, да, сначала Stalker, потом Индиана Джонс, теперь вот Kingdom Come. Эти игры, я считаю, настоящей игровой индустрией, которой на самом деле с нами давно не было. Особенно практически весь тот год приходилось играть в страшную задротскую всякую донатную херню. Но вот с декабря 24-го прям что-то такое началось. Очень классно и приятно ощущать себя олдскульным любителем видеоигр последние 2-3 месяца. Ну а Kingdom Come — это первый претендент на игру года в этом году. Конечно, у нас ожидается GTA 6. Если она выйдет, то понятно. Вряд ли Kingdom Come такое звание светит, но все-таки я надеюсь, что GTA 6 перенесут, и Kingdom Come просто всех уделает, получит еще большее признание и займет достойное место в зале славы игровой индустрии, чего она, безусловно, заслуживает. Это действительно одна из лучших игр в истории, одна из лучших RPG в истории, до которой очень многим тянуться и тянуться. Еще посмотрим, что сейчас нам Obsidian Evolved покажет. На этом все. Спасибо, что смотрели. Поставьте лайк, сделайте подписочку, если не жалко. Ну и рассмотрите возможность поддержать проект на Бусти. Там выходит много эксклюзивных материалов. Этот ролик вышел там гораздо раньше. Ну и еще там будет отдельный эксклюзивный ролик с поездкой в Warhorse, которая, правда, была несколько лет назад, но тем не менее. Интервью с Ваврой и все такое. И это все помимо еще 70 эксклюзивных сюжетов. Больше поддержки финансовой, больше новых роликов. Увы, времена такие, что вообще без этого никак. Хотите классный контент? Ссылка в описании. В любом случае, спасибо, что смотрите. Надеюсь радовать вас чаще.